Жила-была обезьянка, у которой все было хорошо, но однажды пришли строители и начали уничтожать деревья и заточили ее друзей в клетке. И только наш герой может освободить. Друзья, всем привет! И мы начинаем новую игру «Животные против строителей». Вот несколько подписчиков порекомендовали эту игру. Ну что ж, друзья, итак, давайте-ка пройдем обучением и посмотрим, что это за игра. Итак, есть строители, которые, как видите, вырубывают деревья и взяли плен одно из животных. Итак, друзья, здесь все просто. Вот просто кликом. Вот, итак, друзья, да-да-да, вот так просто удерживая палец, я вот направляю нашу обезьянку, которая швыряет вот орехи в строителя, выбивает его, ну и, по-моему, друзья, победа. Да, у нас есть первый орешек, который нам удалось собрать. Здорово, ага. Вот и наша обезьянка продолжает метать орехи, уничтожая строительную машину. Что ж, победа. И да, давайте-ка я немножко уменьшу звук, что это было интереснее, чтобы не мешало. Итак, победа на 3 растения. И сейчас у нас есть возможность освободить одного из питомцев. Супер! И да, друзья, кроме того, мы собираем нашу армию, которой будем сражаться против армии людей. К сожалению, игра на латинице не переведена на русский язык. Ну что ж, будем пока разбираться как есть, а там посмотрим. Итак, второй уровень, уже двое строителей. Вот, и я могу выпустить уже... Итак, главный герой у нас обезьяна дальнего боя. Я могу освободить, выпустить обезьяну ближнего боя. Вот поднимаю ее под новый уровень. И давайте-ка вот пошлю еще вот эту обезьянку. Собрала бананы и своими орехами наносит повреждение сверху. Вот давайте-ка я выпущу еще одну обезьянку. Пусть она сражается со строителями. Ну, а наш герой дальнего боя помогает выбивать вот оставшихся врагов. Итак, смотрите, как здорово. Наши обезьяны продолжают уничтожать строительную технику. Я выпускаю обезьян. Ага, в свою очередь машина наносит повреждения. Смотрите, нашим обезьянам. Я просто в шоке. Но это уже им не поможет. Итак, наши обезьяны побеждают. А вот я так подозреваю, друзья, что дальше у нас кроме обезьян будут и другие животные. Ну, пока как-то так. Что ж, вперед, вперед, друзья, продолжаем миссию. Вот, и у нас есть возможность сделать апгрейд. За 6 листочков мы можем перевести нашу обезьянку на более высокий уровень. Ага, сделать апгрейд и вот этой обезьяны. Ага, вот, кроме того, есть возможность проапгрейдить более высокий урон, что мы с вами и делаем. Супер. Ну что ж, с этим разобрались. Все как бы интуитивно. Вот предлагает нам зайти еще в магазин. Ага, смотрите, как прикольно, друзья. Мы можем купить нашей обезьянке вот что-то, какой-то... что это? Какой-то шапочка Санта-Клауса. Ну, как-то так. Итак, друзья, переходим с вами дальше. Это у нас миссии. Вот я смотрю, какие мы уже с вами прошли. Ага, вот не знаю, что хочет эта обезьяна. Вот, ага, друзья, за достижение мы с вами получаем интересные плюшки. Ну что ж, давайте-ка это все соберем, что тоже, кстати, радует. Итак, что у нас делается? 10 орехов, 14 листочков и 3 дерева. Что ж, неплохо. И да, друзья, у нас есть еще какой-то подарочек. За первый день нам подарили 2 ореха, 2 листа. Что тоже, конечно же, здорово радует. Вот, отлично. Друзья, к сожалению, оказывается, здесь еще есть возможность вот еще просмотреть. Итак, попробую убрать рекламу. Вот, как нам убрать рекламу, друзья? Я случайно нажал, и у нас пошла реклама. Итак, игра, я так понял, что без Wi-Fi. Ага, друзья, это умножение в 2 раза. Это умножение в 2 раза. Дальше постараюсь ничего такого не нажимать. Что ж, следующая миссия. Давайте-ка сразимся и посмотрим, что здесь интересного. Итак, уже 3 дровосека. 3 дровосека, против которых нужно будет сражаться. И, друзья, у нас есть возможность использовать бургеры. Интересно, что эти бургеры дают.
пока непонятно. Я так думаю, они усиливают наших героев. Что ж, я выпускаю пока нашу обезьяну ближнего боя. Вот, выпускаю нашего героя дальнего боя и ему на помощь еще добавляю бойцов. Отлично, итак, пошла битва. Что происходит, друзья? Не совсем я понял. Ага. Вот возможность, друзья, есть еще собрать бананы. Вот, кстати, что дают бананы, мне пока непонятно. Ну, я думаю, вот они что-то нам помогают. Итак, выпускаю героев дальнего боя. Вот наш герой дальнего боя помогает. Ну и обезьяны тоже. Да, не забываем собирать бургеры и не забываем собирать вот орехи. И продолжаем атаковать. Отлично, выпускаем очередную обезьянку. И давайте-ка я буду собирать бананы. Пока мне непонятно, что они делают. Но я думаю, без них будет тяжело. А вот мы, по-моему, достигли максимума. Вот продолжаю собирать бананы и атакуем уже вражескую машину. Да, вот, кстати, орех, бургер. Есть возможность перевести на более высокий уровень. И я выпускаю очередную обезьяну. Ну вот, победа! Враг повержен. Мы собрали целую кучу интересных плюшек. Вот, и движемся с вами дальше. Ага, вот есть возможность нам зарегистрироваться на Фейсбуке. Но я думаю, пока мы это делать не будем. Вот, еще куча всевозможных бонусов. 4 листа, ну вот как-то так. Итак, вот давайте-ка я завершу, не хочу больше никакой рекламы. Вот, скорее всего, интересно, друзья, игра, вот есть возможность пойти по кругу, либо по прямой. Я думаю, друзья, не надо вот идти по прямой. Давайте-ка мы все миссии попробуем пойти подряд. Итак, очередная миссия. И на сей раз, ого, уже появились охотники. Возле, ничего себе. Да, вот смотрю, друзья, что мы можем еще интересного вот сделать. Есть возможность подкупать бургеры. Вот есть купить телепорт. Есть купить возможность остановку времени. И вот что делает перчик, мне непонятно. Ну, тем не менее, давайте-ка мы начнем миссию. Вот, соберем бананы, выпустим обезьяну ближнего боя и соберем остальные бананы. Ох, сколько здесь бананов. Отлично. Итак, выпускаем еще одну обезьяну. Ага, как прикольно. Вот, рубит дровосек дерево. Ну, а мы выпускаем обезьян. Итак, появился охотник. Посмотрим, сколько он будет наносить урона. Итак, нашим обезьянам достается немножко. Вот, давайте-ка я выпущу еще одну обезьяну. Итак, очень даже... Ох, сколько здесь у врагов охотников. Итак, я, друзья, не уверен, что сумеем справиться. Давайте-ка я посмотрю, нет ли бананов. Да, вот удается собрать бананы. Вот, надеюсь, этого хватит, чтобы победить врагов. Итак, давайте-ка посмотрим, что здесь делается. Соберем бананы и призовем побольше обезьян. Надеюсь, этого хватит, чтобы победить. Итак, последний охотник, и нам удается его запинать. Вот, а теперь будем понемножку уничтожать уже вражескую машину. Отлично. Кстати, что это за кнопка? Вот, ага, когда мы ее активируем, наш обезьяна вот просто град орехов забрасывает врагов. И, по-моему, даже очень неплохо у нас получилось. И да, у нас есть мешок добычи, в котором целая гора орехов. Супер. Итак, по-моему, новый скилл, вот новая подсказка, новый скилл. Наши обезьяны смогут то ли метать орехи, то ли что-то подобное. Вот я буду пока разбираться. Ну а пока давайте-ка посмотрим, что интересного удастся добыть из мешка добычи. Вот, друзья, я уже разобрался, что есть реклама. Пока мы ее смотреть не будем. Хотя вот прорывается без вопросов. Итак, друзья, лучше все-таки эту игру играть без интернета. Давайте-ка я попробую ее вырубить. Вот, и посмотрим, что из этого получится. Итак, следующая миссия. Вот Wi-Fi я отключил, но не факт, что реклама не прорвется. Что ж, супер. Итак, друзья, смотрите, у врагов уже появился медик. Кроме того, новый моб, новый герой, новый враг. Интересно, что я могу сделать с этими орехами. Ага, друзья.
Вот, я попробовал что-то нажать. Не совсем я разобрался, как это все работает. Да что у нас с орехами? Вот не помню. Ну, нужно будет посмотреть. Итак, есть шкала. Вот это скорее шкала того, сколько врагов у нас осталось. Ага, это массовая атака. Что ж, друзья, вперед, пока давайте-ка я соберу бананы. Вот, активируем первую обезьяну. Продолжим собирать бананы. Ой-ой-ой, итак, появился первый лесоруб. Итак, я активирую град орехов. Вот, и сейчас попробуем, друзья, пусть еще подойдет вот одна из обезьян. И я активирую вот эту способность. Да, вот удалось взять кусок мяса. Вот отлично. Итак, смотрите, как здорово. Я активирую атакующие способности нашего отряда. И довольно-таки неплохо удается нам справляться пока с лесорубом. Итак, появился медик, который лечит врагов, что очень-очень плохо. Вот, отлично. Итак, еще очередная обезьяна. Пытаюсь забросать врагов при помощи орехов. И давайте-ка вот еще соберем, благодаря нашей обезьяне, кучу бананов. Надеюсь, это нам поможет вот в следующей битве. Итак, возвращаемся назад. Вот давайте-ка я соберу, что здесь идет. Идет грандиозное побоище. Активирую способности наших обезьян. И давайте-ка соберу то, что выпало из вражеских вот лесорубов. Из вражеских мобов. Да, и вот еще град орехов. Забрасывает наша обезьяна врагов. Активирует дополнительный уровень. Да, вот удалось взять кусок мяса. Вот пытаемся побеждать. И пока как-то не очень, друзья. Итак, друзья, я подозреваю, что нам нужно срочно улучшать наших персонажей. После этой битвы вот попытаемся все это проделать. Итак, я выпускаю еще героев. Итак, удар град орехов. Ой-ой-ой, друзья, надо срочно выбивать медика, иначе это будет очень плохо. Итак, еще град орехов. Да, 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 вот удалось выбить медика, а с остальными врагами, надеюсь, мы сейчас справимся. Отлично, еще град орехов. И это, друзья, победа. Вот, ну пусть, ага, ну давайте-ка я помогу. Вот еще град ореха, потом пойду соберу бананы. Итак, враги пытаются затоптать наших обезьянок. Вот давайте-ка я быстренько соберу еще вот бананы. И потом общей толпой запинаем уже вот вражеский грузовик. Итак, идет грандиозное побоище. Давайте-ка я активирую все способности наших героев. Ну и вот победа, грузовик уничтожен. Да, обезьяны празднуют победу, что, конечно же, здорово радует. Супер. Итак, друзья, вот что-то мы с вами открыли. Пока еще не разобрался в этой игре. Вместе с вами будем разбираться. Итак, очередной бонус. Очередной бонус, и это опять листья. Что ж, неплохо. Вот давайте-ка я посмотрю, что у нас сейчас делается. Итак, 21 желудь, 53 листа, 12 деревьев. И у нас есть возможность сделать апгрейд. Вот давайте-ка я посмотрю. Итак, что я могу проапгрейдить? Могу проапгрейдить нашу основную обезьянку. До этого нужно будет 12 листов. Отлично. Могу ли я проапгрейдить вот эту обезьянку? Да. Супер. Неужели это все? Да, еще, друзья, хватает листов для апгрейда и вот этой обезьянки. Нашего основного бойца. Давайте-ка я тоже это проделаю. Что ж, неплохо. Кстати, у нас появился какой-то значок. Нам вот положена награда. Отлично. Награда это, конечно же, всегда приятно. Вот, друзья. Да, вот еще есть возможность проапгрейдить. Вот, только что. Вот, кстати, что это unlock? Клавиша. Вот, апгрейд невозможен. Итак, skills. Могу ли я что-то проапгрейдить? Ага, могу проапгрейдить, друзья, вот этот удар. Удар наших обезьян ближнего боя. Ну, как-то так. Что ж, пока все понятно. Давайте-ка, друзья, еще пройдем несколько миссий. Надеюсь, друзья, игра вам понравится. Если да, пишите в отзывах, комментариях, хотите ли увидеть продолжение борьбы наших обезьянок против лесорубов. И да, нам придется сейчас спасать крокодильчика. Вот, супер. Ну что ж, вперед. Надеюсь, хватит сил.
Вот есть возможность подкупить всяких интересных плюшек, но у меня недостаточно орехов. Либо пополнять счет, либо пытаться выжить так, как есть. Отлично. Итак, собираем бананы и выпускаем обезьян. Отлично. Итак, давайте-ка еще переведу обезьяну на новый уровень. Град орехов. Выпускаем еще одну обезьяну. Да, одного из строителей удалось запинать. Вот активирую особые способности. Итак, гора кокосовых орехов, с которыми наши герои пытаются забросать и выбить врагов. Отлично. Итак, кусок мяса, конечно же, это здорово. Вот, кстати, когда у нас откроется новый вид мобов, новый вид бойцов, а вот, кстати, нужно будет сейчас посмотреть, возможно, их нужно подкупать. Вот, да, и, друзья, прошу не судить строго. Первый раз по просьбам подписчиков я запустил эту игру. В принципе, она мне понравилась. Да, вот, кстати, давайте-ка я еще соберу бананов, чтобы мы могли лучше пойти с вами в атаку. Отлично, это очередная обезьяна выпущена. И мы продолжаем сражаться. Вот, здорово. Итак, целая орда людей. Ох, ничего себе. И появился новый человек с бензопилой. И смотрите, как он круто подрезывает дерево. Ох, ничего себе. Мне удалось собрать еще один желудь. Давайте-ка мы активируем атакующие способности нашего отряда. Вот, выпускаем еще очередную обезьяну. Поднимаем обезьян на более высокий уровень. Пока удается немножко отбиваться. Но враг непрост. Враг непрост. Ох, как здесь все непросто. Итак, покупаем еще одну обезьяну. Вот. Ой-ой-ой, друзья. И сейчас враги могут уничтожить наше дерево. Смотрите, как его уже здорово подпилили, подрубили. Вот мне удается еще собирать орехи. И да, вот еще у нас обновился бонус. И сразу же в атаку наш отряд. Отлично. Есть мясо, есть орешки. Вот дальняя атака. Есть, друзья. Удалось наконец-то выбить медика, что, конечно же, здорово радует. Что ж, осталось всего 3 бойца вражеского отряда. И это, друзья, победа. Хотя я уже начал переживать, что мы не справимся. Причем здоровье дерева, вы видите, в красной зоне, как его здорово подрубили. Но ничего страшного, нам удалось справиться с врагами. Вот. Итак, да, вот массовый обстрел вражеского грузовика. И это победа. Грузовик уничтожен, а наши обезьянки празднуют победу. Ну что ж, просто великолепно. А вот теперь, друзья, мне интересно, сумеем ли мы подкупить новых бойцов. Отлично. Итак, нам удалось освободить крокодила. А вот скорее всего, да, друзья, крокодил есть и новый боец в нашем отряде, которым мы сможем воспользоваться. Отлично. Итак, давайте-ка откроем очередной бонус. И это 4 листа. Вот что-то кроме листов ничего не выпадает. Да, друзья, у нас есть возможность пойти либо направо, либо налево. Но мне очень интересно посмотреть, что же за морское путешествие. Вот, кстати, что у нас за награда. Давайте-ка я соберу. Вот, и еще возможность что-то проапгрейдить. Да, друзья, это вот такой вот крокодил. Давайте-ка я ему сделаю апгрейд. Кстати, что насчет обезьяны? Горилла. Ага, горилла стоит 200 орехов, друзья. 200 жульев. Ну что ж, придется пока втроем нам сражаться. Ну, а мы пока... Ага, друзья, как прикольно. Это новые миссии. Это есть возможность перейти на другой континент. Вот. Что ж, друзья, на другой континент пишите в отзывах, в комментариях, стоит ли не стоит кататься. Ну, а давайте-ка я еще пройду одну миссию и на этом уже закончу. Хотя, как видите, есть возможность идти на другие локации, вот на другие материки. Но я думаю, давайте-ка мы сделаем еще одну миссию и на этом сегодня закончим. Очень интересно посмотреть, что из себя представляют крокодилы как бойцы. Да, вот, друзья, подсказывает, что мы можем перетащить крокодильчика. Вот, активировать способности нашего отряда. Ну и вот сейчас мы потестируем крокодилов как бойцов.
Кстати, у нас еще какой-то бонус, какой-то вот гриб. Что он дает, мне пока совсем непонятно, но нам удалось его использовать. Вот, ой-ой-ой. Итак, друзья, я выпускаю крокодила, и давайте-ка посмотрим, что из этого получится. Ага, друзья, странно, но крокодилы идут не спереди, вот где наши обезьяны, а как-то сзади подходят к врагам и их кусают. Вот давайте-ка я еще использую орехи и использую... Итак, я не понял, а куда ушел крокодил? Вот, вместо того, чтобы сражаться, крокодил куда-то ушел. Итак, давайте-ка я соберу вот орехи. Итак, выпускаю еще раз крокодила. Вот, давайте-ка соберу бананы, чтобы наши герои побыстрее уничтожали врагов. Вот так, отлично. Ой-ой-ой, друзья, неужели первое дерево спилили? Да, дерево пилят. Вот его жизнь уходит. Это очень неприятно. Вот. Хотя, с другой стороны, здорово, что крокодилы, они сзади атакуют врага, они снимают с тыла часть жизни. И мне кажется, это тоже, кстати, неплохой вариант. Итак, пытаемся забросать врагов. Вот призываю крокодила, который, видите, и сзади подходит и кусает вражеского стрелка. Ну и другие враги тоже его довольно-таки неплохо атакуют. Итак, жизнь нашего дерева уходит в красную зону. Вот его рубят, но обезьяны пытаются остановить противника. Вот, а крокодилы очень здорово подгрызают. К сожалению, как видите, не всегда удается то, что хочется. Крокодилы ушли, ну а мы уничтожаем уже оставшийся грузовик. Да, вот еще соберем мясо и уничтожим уже оставшуюся машину. Просто супер. Ну что ж, наши обезьянки молодцы, отличная победа, отличнейший результат, и мы идем с вами дальше. Супер. Итак, друзья, вот, кстати, давайте-ка, наверное, все-таки, я думал на этом закончить видео, но все-таки мне до сих пор любопытно, что находится на другом континенте. Вот, давайте-ка сделаем еще одну миссию и просто вот ради интереса посмотрим, что здесь интересно вот на другом континенте. Все то же самое, друзья, но здесь уже вот лесорубы одеты в зимнюю одежду и зимний скин. Ну, как-то так. Что, с остальным нам понятно. Вот давайте-ка еще сразимся в этой миссии. Надеюсь, нам хватит сил, чтобы победить. И да, что это за возможность? Ага, друзья, у нас есть возможность еще просматривать, что делается сзади и спереди, как я подозреваю. Вот, итак, вот появился вот. Ага, есть возможность уменьшать и увеличивать. Ну, как-то так. Ой-ой-ой. Итак, враги атакуют нашего героя. Давайте-ка я призову и попытаюсь уничтожить врагов. Отлично. Итак, крокодил сзади грызет очередного лесоруба, а я пытаюсь вызвать все больше и больше обезьян. Итак, супер атака орехами и очередной крокодил. Кстати, ничего себе, есть уже какие-то герои с двумя топорами. Это новый вид не охотников, но это, скорее всего, у нас лесорубов, вот, которых нужно побеждать. Итак, крокодилы подгрызают понемножку врагов. Я атакую при помощи орехов. Удается выбивать куски мяса. Вот было бы здорово добить этого медика. Есть. Итак, крокодил добивает медика. Ну а мне нужны дальше орехи. Вот, мне нужны дальше орехи. Нужно переводить наших героев на более высокий уровень. И да, давайте-ка я попробую собрать бананов, чтобы побыстрее вот выбить оставшихся врагов. Супер. Итак, активируем способности. Итак, финал, подсказочка. Наше дерево уже вот готово погибнуть. Но я не думаю, что это поможет врагам. Итак, давайте-ка призовем крокодила. Да, вот, конечно же, сразу же атакующие способности наших героев. Пусть крокодил сзади подгрызает врагов. Ну, а наши обезьянки попробуют запинать оставшихся лесорубов.
пошла довольно-таки не слабая битва. Ух, ничего себе. Наших обезьянок практически запинали. Нам нужны обезьяны. Нам нужны обезьяны. Нам нужен крокодил. Давайте-ка я тоже его призову. Вот сейчас чувствую. Да, друзья. Ай-яй-яй-яй-яй, друзья. Итак, наше дерево спилили. Вот что с нашей обезьянкой. Итак, друзья, как это не удивительно, лесорубы победили. Что ж, вывод можно такой, друзья, нам рано еще идти на ледяной континент. Вот рано еще идти сюда, пока будем на вот этом континенте, будем улучшать, усиливать наших героев. Кроме того, друзья, есть возможность кого-то прокачать. Да, возможность прокачать наших обезьян. Что с крокодилами? Крокодила пока не хватит. Ну что ж, пока как-то так. Вот, друзья, на этом сегодня я уже с вами буду прощаться. Всем пока-пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ожидайте новых серий. Пишите в отзывах, в комментариях, понравилось, не понравилось видео, стоит ли снимать продолжение. И, конечно же, чтобы не пропустить ни одну серию, нажимайте в правом верхнем углу на колокольчик возле кнопки подписка, и к вам будут приходить уведомления о новых видео. Всем пока, друзья, до новых встреч!